Всем привет! И сегодня я вам покажу, как надо делать самолетик из бумаги. Надо сначала завернуть вот так вот два конца бумаги. Потом надо ровно взять и согнуть ее вот так вот и выровнять. Потом также сгибаем еще раз и загинаем вот этот вот треугольничек и придавливаем его. Потом переворачиваем его вот так вот и сгибаем вот это вот пополам. Потом сгибаем вот так вот, чтобы вот этот вот краечек был вот этим ровно. Потом и сгибаем. Потом берем, переворачиваем и сгибаем еще раз. Потом вот так берем, и получается у нас самолетик. И сейчас мы проверим, как он летает. Конечно, он у меня обрезался, но ничего, у вас он полетит, если правильно кинете. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!